Пацаны, всем привет! Такое быстрое включение. Приехали мы в транспортную компанию «Энергия». Пришла посылка. Как я уже говорил ранее в предыдущих видео, будем делать ходовку. Пришли вот как раз таки запчасти. Заказывал я через своего знакомого. Он живет в городе Абакан, это Хакасия. Заказывал я через транспортную компанию «Энергия». Пришла она буквально там за 3 дня. Это больше 1000 километров от города Новосибирск до Хакасии. Сейчас пойдем забирать ее, ну и позже включу. Все, в общем, забрал я посылку. Вот так вот она выглядит. Что в этой посылке находится? Вот накладная получается. Не знаю, видно вам, нет. Ставлю список и скажу конкретно, что сколько стоит. Намного дешевле, это цена закупочная. В общем, приедем в гараж, распакуем и все расскажу, покажу, какие запчасти я конкретно заказал. Сейчас еще заедем в магазин, приобретем масло моторное и фильтр. Заехали мы в магазин, купил я масло эндженовское 1040, полусинтетика и промывочное масло. Еще нужно будет докупить фильтр, тоже возьму фильтр мановский. Ну и все, вроде бы больше на данный момент ничего мне не нужно. Сейчас собираемся и едем в гараж. Подъезжаем мы к гаражу. Наверное, многие знают, чей это гараж. Капец, как тут Юра проезжает. Оба-на-на. Ой-ой-ой. Дорога, конечно, не фонтан. Не застрять бы. Ну все нормально, проехали. О, слышите, как подвеска передняя гремит? Сейчас ее будем менять. Да, пацаны, хотел сказать вам то, что улетел в кювет, сломал бампер. Чуть-чуть вот здесь вот подмял телевизор, но это не критично, ничего страшного. Ну, в целом, как бы, фара целая, крыло целое, ну и сломал локер. Бампер все равно нужно было менять, была там трещина такая. Я бы его в любом случае менял. Ну и потому что вот здесь вот у него есть пришорканье. Предыдущий владелец тоже попадал в небольшое ДТП, ну, повредил крыло и бампер. Крыло под замену, бампер, соответственно, тоже был под замену. Ну вот сейчас вот так вот езжу. Закрываем гараж, переодеваемся и приступаем. Покупал я фильтр масляный, само масло NGN 1040 и промывочное масло. Промывочное масло, я уже говорил до этого, то что неизвестно, когда менялось это масло в двигателе. Вот сама посылка, давайте ее распакуем, посмотрим, что в ней находится, и приступим уже, соответственно, к разбору автомобиля. Как хорошо упаковано-то, а? Так, эту в сторону. Колодки. Это, скорее всего, задние. Да, заднего тормоза колодки. Все опломбировано. Это граната. С левой стороны он хрустит.
Это джибрейковские тормозные передние колодки. Ну-ка, откроем, посмотреть на них. Ну, вот так вот они, в принципе, и выглядят. Зелененькие такие. Это наконечники. Их тоже под замену. Это шаровые. 2 штуки должно быть. 2 шаровых. Ну, насколько я знаю, эти шаровые, они, по-моему, как идут усиленные. Крепкие. Это прокладка под крышку клапанов. Вот ромашки, 4 штуки. Их тоже нужно будет установить. Еще должны быть сайлентблоки. Вот они, сайлентблоки как раз таки. Вот еще один шрус. Ну, в общем, все. Сейчас донгратим машину, снимаем колесо и начинаем. Масло поменяю чуть-чуть попозже. Сначала займусь ходовкой, а масло это в самом конце. Как раз посмотрим сейчас износ колодок. Ой-ой-ой. Диски бы тоже поменять желательно. Тут прям бортик такой. В общем, сняли колесо. Сейчас снимаю суппорт, снимаю гранату, снимаю шаровую, рычаг нижний. Все это снимаю. Как все сниму, и уже потом включусь. Покажу вам, в каком состоянии колодки, граната, шаровые. Так, ребят, имейте в виду, когда будете снимать скобу с колодок, ну, мало ли, может, кто не знал, здесь есть такая копка, чтобы болт не откручивался. Вот он находится. Ее нужно отогнуть. Вот эта вот скобка. Ее отгинаете. Ну и откручиваете болт. Открутили верхний болт, отгинаем суппорт. Вот они, колодки наши. В принципе, колодки-то еще походят. Они еще нормальные, передние. Я их в любом случае заменю. Поставлю новую. Нам надо будет сдавить цилиндр. У меня нету специальной такой скобы, которая сдавливает его. Я буду обычной монтажкой. Упрусь, сюда подложу колодки. Упрусь монтажкой и надавлю ее. Будете отгинать когда скобу. Здесь шланчик, получается, резинку одевается в стойку. Вот, не забудьте эту резинку снять, потому что здесь начинает заламывать шланг, и мало ли, может быть, вы повредите его. Ну а сейчас снимаю шаровую и вот эти вот ромашки. Их надо будет тоже заменить. Это полностью нужно снять краб, рычаг. Все, в общем, снял я рычаг. Шаровая, мертвая. От слова прям совсем. Вот видите, она прям болтается там. Шаровая, мертвая. Ромашки вроде бы живые, но их тоже менять надо будет. И у меня еще оторвало, получается, вот как яйца на стабилизаторе. Вот он, отломанный. Ну, по большому счету, этот стабилизатор он никакой роли не играет на русских автомобилях. И я его, наверное, скорее всего, я его сниму полностью. Сейчас сбиваю шаровую, с этого рычага снимаю ромашки, ставлю все новое. Ну и устанавливаю обратно, соответственно, на ступицу. Это новые трековские шаровые. Сейчас под пыльник я добавлю смазку солидол
обычный солидол. В одну уже наполнил. Вот так вот. А это заводская. То есть, ну, видите, да, то, что там смазки практически нет. Сейчас вот это колечко, его нужно будет, ну, снять, чтобы вытащить пыльник. Аккуратно подцепляем, дабы не порвать пыльник. Так вот, раз. По кругу проводим. Все, колечко снято. Также и пыльник. Аккуратно снизу поддеваем. Так вот по кругу проходим. Все, по кругу прошли, он уже сам слетает. Вот видите, он уже, ну, отходит потихоньку. Все, по кругу прошли. И наверх его чуть-чуть. Раз. Все, пыльник снятый. Вот столько смазки с завода, ну, с магазина. Я сейчас здесь так размажу. И в пыльник налью еще смазки. Побольше. Если что-то выдавится, ничего страшного, я протру потом и все. И обратно тем же самым способом одеваем пыльник. Берем кольцо, так сверху накидываем. Двумя пальцами держим и один край раздвигаем и заводим вниз. Так вот. Раз. Все, завели вниз. Пальцем держим. И этот край уже натягиваем. Все. Здесь натянулся. И вот так вот по кругу его хоп, проводим. Все. Все, вот одна шаровая, вот вторая шаровая. Вон сколько смазки. Здесь, по-моему, даже побольше. Ну, много не бывает. По крайней мере, лишняя смазка не помешает. Сейчас эти шаровые будем устанавливать на машину. Это новые рулевые наконечники. Сейчас мы их точно так же, как и шаровые, с солидолом промажем. Принцип снятия точно такой же. Даже проще. Ну, типа, блядь, чё? Ну, такое. Почему уже солидол грязный? Самый дешевый какой-то. Он еще жидкий. Все, поставил я новые колодки, поменял шрус. Ничего сложного в принципе нет. Ставите на машине третью передачу, зажимаете тормоз, откручиваете гайку. Иначе она у вас не открутится. Будет проворачиваться привод. И снимаете пыльник и выбиваете. Ну, то есть, делов буквально там на 10 минут. Ничего сложного нет. В каком состоянии был мой шрус? Вот такой был пыльник. Весь порванный. В песке. А вот сам шрус. Ну, сами видите, да? То, что там песок, грязь. Устанавливал я новый наконечник. Сразу говорю, пацаны, закручивайте вот снизу, потому что здесь резьбы нету. Резьба только сверху. Я этого не знал. Я начал закручивать с этой стороны, где именно резьба. Думал, здесь тоже есть резьба. И, получается, провернул
провернул болт. Что я, значит, сделаю? Возьму болт подлиннее и гайкой здесь притяну. Прикручиваем, ставим, получается, рулевой наконечник, прикручиваем рычаг и переходим на ту сторону. Что-то немного непонятно. 2 болта, 2 шайбочки и 2 гровера. А зачем шайбочки? Для чего они нужны? Кто-нибудь может мне объяснить? Возьмем 2 гровера. Типа на выбор, что ли? Так, ребят, все, поставил, получается, поставил рулевой наконечник, шаровые, ромашки, и поставил привод, все, поставил колесо, значит, опустил с домкрата, машину завел, ну, дабы проверить, как она, ну, тронется, нет, все нормально, гранаты правильно встали. И получается так, то, что машина не тронулась. По новой все разобрал, граната развалилась, которая идет на коробку, внутренняя так называемая. Купил новую гранату Хофер, фирма Хофер. Значит, достал ее, все посмотрел. Вот так вот она выглядит. В комплекте сама граната внутренняя, смазка, пыльник, новый пыльник и скобки. Но, а где хомуты? Хомуты именно на пыльник. Их почему-то в наличии нет. Так, я уже подставил тару под масло. Сливная пробка находится вот здесь. Вот она. Чтобы вам, ну, было удобнее ориентироваться. И вот сама пробка находится. Вот ее сейчас выкручиваем. Выкручиваем головкой на 17. Сливаем масло. Пробуем выбить гранату. Вот она находится. Сейчас дождемся, пока масло все стечет. Подальше отодвинуть. Мало ли не перевернуть ее. Вот так. И теперь попробуем гвоздодером как-то, я не знаю, снизу подцепить или сверху, скорее всего сверху как-то подцепить и попробовать вытащить его. Ой, блин, не знаю, правда, что получится. О, вылез. Вот он. Все. А я думал, будет тяжелее. Честно говоря, ребят, не знаю, как так получилось. Просто гвоздодером обычным подцепил и рывком дернул. И все, вот он вылетел. На новый одеть новое колечко. Старый в коробку убираем. Так вот немножко поджали пассатижами. Один край заводите в паз, а второй край пытаетесь либо отверткой, либо что-нибудь еще. Так вот, хоп, поддеть его и все. Ну, здесь тоже надо будет немножко поджать. О. Собрал я привод, поставил новую гранату, те хомуты одел. Хомуты одел старые, которые были на той гранате, потому что когда новую купил в упаковке, ну, к сожалению, этих хомутов не было. Ставил стопорные кольца и теперь засовываем привод в коробку. Самое главное не повредить сальник. Вон тот сальник, иначе будет масло бежать.
я засуну привод, я его уже воткнул. Нужно просто толкнуть, и все, и он должен заскочить. Включу, когда уже полностью поставлю. Установил я внутренний шрус, вон он стоит. Теперь я затягиваю наружный. Понадобилось открутить рулевой наконечник, потому что ступица, она не давала правильно забить его, мешалась. Закручиваю наружный, прикручиваю, получается, рулевой наконечник, прикручиваю шару и перехожу на следующую сторону. Еще, пацаны, я заменю штампы. Здесь находятся Торосы 14. Ну, во всяком случае, покрасивее будет смотреться на машине. Поэтому штампы я, скорее всего, оставлю на зиму, это болотки, а Торусы я поставлю на лето. Ну, это на данный момент, пока что. Установил я колесо, сейчас попробую машину завести и включить скорость. Если она, поедет, то значит все сделано правильно. Да, машина едет. Машина едет, все хорошо. Теперь остается закрутить это колесо и переходить на эту сторону. На этой стороне нужно будет все сделать точно так же. Поменять шаровую, наконечник рулевой и гранату. Ребят, капец поражает качество наших русских запчастей. Смотрите, вот новый рулевой наконечник, новая резинка. И смотрите, просто вот уже резинка порванная. Видите? Смазка. Все, пацаны, собрал я левую сторону. Теперь перехожу на заднюю. На задней стороне нужно поменять также колодки. Не знаю, кто их когда последний раз менял. Так, для начала откручиваем колесо. Я уже открутил, сорвал гайки. Поддонкратил, подложил колеса. Донкрат, соответственно, убрал. Мало ли. Мне нужно будет залезть под машину, чтобы расслабить тросик ручника. Потому что на новых колодках, на старых колодках я барабан скину, а на новых колодках, я его не одену. И мне в любом случае нужно будет. Поэтому я не показываю процесс, как я откручиваю гайки. Я думаю, что все знают, как крутить и как пользоваться инструментом. Так что включусь, когда сниму колесо и покажу, что под машиной находится, какое состояние днища. Если какие-то трудности случится, я вам обязательно расскажу, покажу. Чтобы натянуть тросик ручника, нужно снять вот этот вот кожух металлический. И под ним находятся тросики, затяжка тросика. Сейчас что делаю? Снимаю вот этот кожух, вытаскиваю его, расслабляю ручник, снимаю уже, соответственно, барабаны. Пацаны, снял я кожух, просто сдвинул его в бок. 2 контрагайки на 13. В общем, трос ручника перекосило немножко. Из-за того, что вот здесь вот крепление сломало. То есть здесь вот нормально держится, а здесь он вылетел. Из-за этого его перекосило. И получается, правое заднее колесо, оно хреново держит. Сейчас я расслабляю ручник, снимаю барабан, он должен с легкостью вылететь. И ставлю колодки, потом опять залажу под машину, закручиваю все в обратной последовательности. Расслабили ручник. Сейчас что делаем? Вот здесь вот как шпильки, они были прикручены здесь, в этих местах. Резьба получается у них на ступице, а вот в эти отверстия у них на барабане резьба. Для чего это? Когда вы затягиваете эти шпильки, барабан прикисший, вот видите, тут ржавчина. Когда вы их постепенно затягиваете, получается, отходит от ступицы. Вот сейчас смотрите. Сейчас либо щелкнет, либо оно так сойдет. О, хоп, щелкнуло, слышали? Все, затягиваем их. Все, барабан снялся. Не надо его колотить. Там молотком некоторые люди берут, колотят, обламывают края барабана. И считай, барабан потом выкинете. А здесь вот все максимально просто. Закрутили. Потом выкрутили и все. Но потом, когда вы будете ставить барабан, имейте в виду, чтобы отверстия именно эти... Сейчас скину барабан, покажу. Все, вот снялся барабан. Здесь, походу, цилиндрик у меня бежит. Скорее всего, цилиндрик под замену. Выработки не так много. Так, про что я говорил? Вот эта вот шпилька, она упиралась именно в ступицу. То есть вы закручиваете, барабан отходит.
А когда вы закручиваете вот в это отверстие, оно закручивается в саму ступицу. Вот она, ступица резьба здесь. То есть вы сюда вот вставили эту шпильку, прикрутили. А здесь наоборот, здесь вы вкручиваете. Вдруг кто-то не знал. Все, вот сейчас выкручиваю из этой. Выкручиваю из барабана. Все почищу. Колодки живые, нормальные. Считай, практически новые. Я их даже менять не буду. А эти колодки, они на запас будут. Этот комплект колодок. Сейчас просто вот здесь вот все почищу. Потому что придется по-любому разбирать, цилиндрики эти менять. Все, барабан почистили, устанавливаем его обратно. Как я говорил, имейте в виду, где на барабане нет резьбы, вы вставляете, где резьба на ступице. Это прям обязательно. Иначе потом вы барабан не снимете. Ну, вот именно этими шпильками. Вот вставляете, подаете в резьбу и закручиваете. Ставим колесо, прикручиваем кожух. Меняем масло, обязательно надо поменять масло. И выезжаем из гаража. Машину практически собрал. Сейчас остается только залить масло. Масло я уже старое слил, залил промывку. 5 минут машина поработала. Это масло слил, промывочное. Вот оно находится. Фильтр масляный. Я его тоже, вот он. Я его снял. Мановский фильтр. Такой же фильтр я купил. Вот он. Кто-то наливает масло в фильтр, кто-то нет. Я всегда наливал и буду наливать. Кто-то говорит, это неправильно якобы. Мне без разницы, ребят. Делайте, как знаете. Полностью его наливать не надо до полна. Надо чуть-чуть. Чуть-чуть налили и все. И устанавливаем. Потому что если вы полный нальете, вы его закрутить не сможете. Оно у вас все равно вытекет все. И до усера фильтр затягивать не нужно. Так, одной рукой подтянули, и все. Он сам затянется там от давления. Ну и сейчас закручиваем пробку. Вот она пробка. Сейчас ее закрутим и не будем заливать масло. Так, все закрутили. И теперь заливаем масло. Масло густое. Ну, летом самое то. Тем более пробег у машины 160 тысяч. Капиталки не было. Что тут сколько еще осталось? Ну, грамм так 700 еще осталось. Максимум. Минимум, максимум. Четко. Сейчас заведем машину. Потухнет давление масла. Все, что нужно было, я уже сделал. Давляк горит. Потух. Ну все, на этом ремонт закончен. Только выехал из мойки, пока доехал до ближайшей парковки, машина опять вся грязная. К сожалению, в нашем городе последние 2 года в связи с состоянием дорог и Бионора весной и осенью чисто не поездит. После того, как я заменил рулевые наконечники, нужно было обязательно сделать сход-развал на специализированной станции. Также я вот съездил, все сделал, меня настроили развал. Вот они, новые рулевые наконечники, которые я оставил. Многие у меня спрашивают: Ваня, почему на канале выходит так редко видео? Ребят, скажу честно, у меня нет спонсоров, у меня нет возможности вкидывать в тачку десятками тысяч рублей. Это я не жалуюсь, я просто говорю как есть, чтобы вы от меня не ждали и не надеялись то, что вот каждый день будет выходить новые видео. Нет, такого не будет. Появилась возможность, я вкинул в тачку. Нет возможности, соответственно, езжу так, как езжу. Прошу прощения за то, что вы ждете от меня видео, а его все нет и нет. На этой ноте я заканчиваю свой выпуск. Всем спасибо за просмотр, всем пока. Ровных дорог.